Всем здравствуйте. Машина Нива Chevrolet 8-го года. Вот сейчас завел ее на холодную. Вот такой вот звук. И иногда в дороге тоже появляется. Ну не иногда, уже сейчас очень даже часто. Что-то стучит. В машинах особо не шарю. Наверное, и клапан какой-нибудь. Или... Ну, кто может, посмотрите и ответьте, пожалуйста. Но пропадает, бывает, потом опять появляется. Тогда как? А еще я сейчас, наверное, заглушу, и он у вас совсем пропадет. А потом в дороге может появиться. Вот такая вот проблема. Всем заранее спасибо.